Століття Вознесенської церкви, свято котрого чекали усі тростянчани. 13 червня віруючі міста мали змогу стати безпосередніми свідками вікового ювілею храму. Вознесенська церква побудована у російсько-візантійському стилі, цегляна усередині оштукатурена. зовні облацьована червоною цеглою, дзвіниця двохярусна, нижній ярус четвертник, два верхні восьмерики. Завершення купола та дзвіниці шоломоподібне з ребрами, фасади основної будівлі та дзвіниці декоровані арками, нішами, поясами, арочок і зубців, колонами. Декор використаний із застосуванням лекальної цегли, підлога із металського кахелю. Особливістю споруди є розміщення різниці та діякуника центрального нефа за боковими апсидами. Споруда вирізняється чітким силуетом, що відображає архітектурний напрямок кінця 19 століття. Перша церква в Тростянці була побудована з дерева ще в 1660 році і діяла майже 150 років аж до 19 століття, але її повністю знищила пожежа, як і багато будівель у центрі міста. Досить тривалий час богослужіння відбувалося в Благовіщенській церкві. Кошти на нове будівництво пожертвувані особисто Федером і Юлієм Кенігами та фірмою Кеніг-Спадкоємці. Крім того, кошти виділили інші жертводавці. Грамота з дозволом на будівництво підписана Високопресвященним архієпископом Харківським і Охтирським Арсенієм 17 травня, а закладено храм 26 травня 1905 року. Храм споруджений за проектом відомого архітектора Олексія Бекетова. Керував будівництвом єпархіальний архітектор Нємкін. Закінчено його в 1913 році і 9 червня храм освячений його єпископом Сумським Федором. Головною особливістю стилю, в якому збудований храм, є фігурна кладка, що виконує роль основного декору. Будівельники повинні були володіти неабиякою майстерністю, щоб створити подібні споруди. Церква виглядає дуже ефектно. Святкування сторіччя храму розпочалося зустріч єпископа Сумського та Охтирського Євлогія. Владика разом із духовенством Тростянця і гостями очолив святкову божественну літургію. Під час служби єпископ звернувся до прихожан із повчальною промовою. Бог затворив людину і вложив особи замислі в це творення. Бог затворив людину, щоб людина став Богом. Какие замечательные слова. Ни одна религия, ни одно философское мировоззрение не имеет такой глубокой мысли о человеке, такого возвышения. Господь открывает нам тайну сотворения человека. Бог творит человека, чтобы человек по благодати стал тем, чем Бог является по своей природе. Человек должен был стать Богом по благодати. Но Библия повествует нам о том, что человек первый злоупотребил своей свободной воли и отверг этот данный сил Божий о себе и о своих потомках. А потому повреждения, грех и смерть вошли в естество человеческое и в мир наш. И для того, чтобы спасти этот мир, Творец мира облекается в естество человеческое, рождается как человек. И своим человеческим естеством, которое единосущно всем нам, которое подобно во всем нам, кроме греха, Он совершает обновление нашей природы исцеление нашей природы. Своими страданиями он восстанавливает мир. И вот эта головская жертва Христа явилась как бы зерном, семенем, началом восстановления этого мира, которое совершится при втором пришествии Христа на Землю то, что часто именуется концом света или концом мира. Неверующие часто неверно понимают вот это понятие. Мир никогда не прекратит свое бытие. Под концом мира подразумевается прекращение греха, зла и смерти. Конец мира – это не что иное, как преображение нашего мира Христом посредством Его жертвы, посредством Его воскресения. Священное Писание именует Христа нашим первенцем. Он первый воскрес и распространил закон воскресения на все человечество. Воскреснут все люди в свое время жившие во все века. Одни воскресло до вечной славы, другие до вечного поругания. Все зависело от жизни земной человека. Христос, как первенец, вознесся на небо, приготовил нам место. Он указал нам, что наше место в Боге. Он осуществил тот замысел Божий, который первозданный Адам ответ. Христос, как новый Адам, этот сил Бога о человеке осуществил. Он восходит на небо, Он возносит человеческую природу и посаждает Святую Троицу, говоря нам, что и наше место там, да, и посредством Христа, и через Христа – и мы можем прийти к этому осуществлению, осуществлению этого замысла Божия о себе. Стать человеками, стать Божьими людьми, жить по заповедям Божьим. Он как первенец наш вошел на небо. Священное Писание именует Христа нашим предтечей. Предтеча – это тот, Твой дочь впереди и прокладывает дорогу позади идущему. Христос, как наш предтеча, воскрес, как наш предтеча, вошел на небо. Для того, чтобы все мы, если пожелаем этого, могли стать подлинно людьми. Сьогодні Вознесенська церква бабить доглянутістю і архітектурою, і, хоч церква поняття духовне, вона не могла б існувати без підтримки вірян фінансової, матеріальної та без допомоги працею. Єпископ Сумський та Охтирський євлогій за підтримку храму вручив ордени представникам фабрики крафт Україна. Ще кілька чиновників отримали почесні грамоти. Серед них міський голова тростянця Юрій Бова. Грама придана Юрію Анатолійовичу Бові у благословенні за старанні друдина славу Святої Церкви, Божою милістю Смиренни Володимир, Митрополит Київський і всієї України. Аксіо! Отримали подяку від єпископа й інші тростянчани, які так чи інакше долучаються до розвитку храму. З нагоди сторічного ювілею Вознесенської церкви під час святкового богослужіння духовенство і прихожани здійснили хрестний хід навкруг церкви і освятили півтонний дзвін, виготовлений спеціально до величного свята. Благословляється і кампан сей. Благодатію присвятого духа, крапленням водиція священне, во ім'я ца.

Щойно освяченого дзвону гучно залунала містом. Кожен бажаючий міг долучитися до незвичайного дійства і вдарити у дзвін. Дехто звіря намагався хоча б дотркнутися до нього, адже це обов'язково принесе Боже благословення. Багатолюдною кресною ходою, духовенство та віруючі пішли до підгірного джерела. Саме там до століття храму збудували дерев'яну капличку. У день ювілею церкви її освятили в ім'я святого великомученика і целителя Пантелеймона. Благословляется и освящается часовня сия, честь и память святого Великомученика и Целителя Пантелеимона. Белящой на освященной капличке доверян ще раз вернулся епископ Сумский Таухтырский Евлогий. Дорогие мои братья и сестры, от всей души каждого из вас приветствую в этот праздничный день. Когда мы вспоминаем восхождение на небо по человеческой природе Господа, Бога человека Иисуса Христа. С этим великим торжеством, с празднованием столетнего юбилея нашего Тростенецкого Свято-Вознесенского собора. Это действительно исторический день. И, наверное, впервые после 1917 года такой многолюдный крестный ход и продолжительный крестный ход был сегодня осуществлен. К этому святому месту, где некогда созидался монастырь, но не успели завершить его строительство. И во время созидания монастыря здесь явлен был источник в честь святого великомученика и целителя Пантелина. И сейчас мы совершили освящение этой часовни. Каждый год, 9 августа, в день памяти святого великомученика и царителя Пантелеимона, приходите в храм, а затем из храма крестным ходом направляйтесь сюда, для освящения воды, для молитв великомученику и царителю Пантелеимону. Ведь все мы нуждаемся в его молитвенном предстательстве. Он во время своей земной жизни был врачом, целил недуги, исцелял душевные и телесные. И сегодня по молитвам многих людей и по его молитвам Господь подает исцеление. Дорогие мои, только будем жить по-христиански, по вере нашей святой, которую мы получили от Христа Иисуса Господа нашего, через святых апостолов, через равноапостольного киевского князя Владимира. В этом году мы отмечаем юбилей 1025-летия крещения Киевской Руси в Почайне, в притоке Днепра. От святых отцов наших. Будем хранить себя от всяких иноверий, расколов, сектанства. Ибо в этом хранении этой веры будущее нашего государства потеряем веру, разрушим православие, мы потеряем Украину. Сегодня церковь остается единственной цементирующей основой нашего общества. Все работает на разделение. Посмотрите, средства массовой информации делают все, чтобы разделить людей. И церковь только лишь соединяет людей всех партий, всех национальностей, всех народностей, невзирая на цвет кожи. Потому что церкви основатель Христос, и она универсальная. Молитесь, дорогие мои, хоть краткой молитвой, но искренней и сердечной, утром и вечером. Каждый день, братья мои и сестры, читайте Евангелие. Потому что когда мы молимся, это наша беседа с Богом. А когда читаешь Святое Евангелие, это Бог беседует с нами. Пусть понемногу, по одной главе каждый день. Не можешь по одной, по пол главы читать. Это займет максимум 3-4 минуты. Но как важно это прочесть со вниманием. Прочитывать Евангелие. Это главная часть Библии. А еще, дорогие мои, осуществлять все, что мы читаем, все, что мы слышим в нашей жизни. Потому что если мы говорим, что верим в Бога, но живем так, как будто Бога нет, то мы не христиане. Или христиане только лишь по имени. А потому будем уметь и будем стремиться к тому, чтобы не ссориться с ближним нашим. А если по немощи и согрешили этим, спешить уворачивать эту ссору. Храните супружескую верность. Берегитесь измены прелюбодеяния, это страшнейшие грехи. Бойтесь совершать аборты, это где-то убийство, это страшный грех. Дорогие мои, стремитесь ко Христу, живите со Христом. Я желаю всем вам, чтобы Господь явил свою милость и свою благодать каждому человеку, каждому, кто сегодня пришел в Храм Божий и к этому святому месту. Я вижу сейчас ваши глаза, как они исполнены торжества, веселья духовного, радости. Я уверен, что это действие благодати Божественной. Как важно, когда мы в Боге соединяемся. Чем ближе мы к Богу, тем ближе мы друг к другу. Чем больше святых мест будет на земле, храмов, часовен, тем меньше тюрем будет на нашей земле. Приветствую и поздравляю всех вас, родные мои, с престольным праздником, со столетним юбилеем вашего святого храма Божия Тростенецкого. Желаю, чтобы Господь мира, Господь любви, пребывал с каждым из нас, с нашими семьями, с нашими родными и близкими, с власть придержащими, с воинством нашим, чтобы в Украине всегда царил мир. Пусть благословение Божие, покров при чистой Божьей Матери, молитвенное предательство святого великомученика и целителя Пантеримона всегда пребывает с вами. радуйтесь Господи, Господе, как научает нас Святая Библия. И снова говорю, радуйтесь. С праздником всех вас, дорогие мои, братья и сестры. Они вас Христос. Спасибо. Настоятель Вознесенского храма, отец Олександр, подякував епископ за участь у святковом богослужении. Звольте еще раз поблагодарить нашу владыку за те, что він усугубив наше сьогоднішнє торжество. Завжди віруючі люди любили своїх архіпастерів, завжди на них рівнялися, завжди внимательно слухали їхнім словам проповіді. І найкраща подяка як і кожному священнику, це коли люди не на словах, а на ділі будуть показувати, що вони є християни. Ваше присвяченство ще і ще раз дозвольте подякувати від всього священного собору, від віруючих міста Тросяниць. За ваш приїзд, за вашу сугубу молитву, за вашу батьківську любов до кожного віруючого серця. Нехай Господь за цю вашу ревність і любов дарує вам міцне здоров'я і хранить вас на нога і благає літа на нашій сумській кафедрі. І завжди раді вітати вас на кожне свято в нашому храмі і тут біля святої часовні. Всіх сердечно дякую отців, братів і сестер, які прийняли участь, підготовці до свята і. Сьогоднішнє саме свято, храни всі господні. Століття церкви справжнє свято для її прихожан. Такі вілеї трапляються не часто. Кожен, хто у свято Вознесення Господнього долучився до урочистого дійства, запам'ятає цей день на усе життя.